конечно же, пожалуйста. Ребята, так, чтобы они процветали, с каждым годом. Добрый день. Мы из клуба, одесского клуба Hearts of Steel. Вот наша эмблемка. Это наш вице-президент. Наши цвета — это наша гордость. Он хотим- имеет что сказать. Да, мы хотим сказать большое спасибо организаторам этого фестиваля. Пока что здесь все очень прекрасно, все очень хорошо, нравится. Организована прекрасно охрана площадки, организована прекрасно сцена. Пока немножко проблемы со сферой питания, но будем надеяться, что к вечеру ситуация исправится в лучшую сторону. Удобно, море рядом, девочек много красивых, все очень хорошо, все очень красиво, мы всем довольны. Наш клуб сюда приехал практически в полном составе одесского филиала. Ребята с Бендер, к сожалению, не смогли подтянуться. Рассчитывали быть намного в большем количестве, чем на данный момент. Но ничего, на следующих слетах еще, думаем, увидимся. Все вместе соберемся, и все будет хорошо. Есть что добавить? Это неподражаемо было. Вот к нему подойдите обязательно. Не дергайся, тебя снимают.